Дети забудут про чипсы, когда увидят это на тарелке. Сочно, сытно и из того, что есть в холодильнике. Берем картофельное пюре, даже лучше, если оно будет вчерашним. Добавляем всеми любимые колбасу, сыр, чуть кукурузного крахмала. Перемешиваем и формируем вот такие оладушки. По желанию можно украсить рельефом. Отправляем в духовку на 200 градусов на 15-20 минут и все, готово. Подаем с любимым соусом и получаем удовольствие. Подходит как для перекуса, так и на завтрак, обед или ужин. Сохраняй, чтобы не потерять, и отправляй подружке.